чему чихает кошка? Точное значение народной приметы. Если вам есть что сказать по этому поводу, то обязательно пишите в комментариях, ну а мы начинаем. Начнем с общего толкования приметы. Если кошка чихает, то ожидается скорое изменение погоды. Возможно, через несколько дней начнется ненастье. Летом можно ожидать грозу, осенью или зимой долгие холодные проливные дожди или снегопады. Точно так же кошка чувствует зимой мороз, закрывая лапкой или хвостом свой нос. Когда кот или кошка чихают, примета советует сразу же пожелать им здоровья. Этим вы отгоняете от себя все возможные проблемы, а удачу, наоборот, притягивается. Другие толкования, к чему чихает кот или кошка. Для молодой незамужней девушки чих кошки обозначает скорое замужество, для невесты – долгий и счастливый брак. Для больного человека чихающий кот предвещает скорое исцеление. Если кот чихнул и сразу прикрыл лапой нос, то остерегайтесь простуду или грипп. Кот чихнул и посмотрел вверх, будто бы о чем-то задумался. Перед выходом из дома возьмите с собой зонт, скоро будут осадки. Влюбленным кошачий чих прогнозирует семейную идиллию. Если кошка чихает во время умывания, то скоро порог вашего дома переступят дальние родственники. Если кот залез к вам на руки и чихнул прямо перед тем, как вы вышли из дома, ожидается весьма непростая дорога. Если кот или кошка чихают вам в лицо, то примета предвещает долгий жизненный период без болезней. Какие приметы на этот счет знаете вы? Обязательно делитесь вашим жизненным опытом в комментариях. Если видео понравилось, то ставьте лайк и подписывайтесь на канал, у нас масса полезных и интересных примет. Некоторые из них на экране прямо сейчас.